укладывает плитку на полу. Первый раз наблюдаю за этим процессом на самом деле. Нам не хватило плитки и плиточного клея. Заехали в Максидом купить. Пришлось покупать коробку, потому что поштучно она не продается. И взяли вентилятор для ванной комнаты. Чтобы понимать, я вижу как бомжиха. Типа, как при этом приколе. у нас вообще, кстати, тут классная сейчас обстановка. Везде срач. Уже сделали плитку. Нам же, кстати, еще тут привезли кухню. Меня тогда не было. Вот фасад.